Колобок покатился. Дальше бежать будем? Ничего. Ну чего? Чего? И это наш Тоня. Давай, двигайся сюда. Двигайся. Не хочешь, как хочешь. Главное, говорит, вперед бежать. Да, Потапчик спит. Нос только торчит. Давай, давай, двигайся сюда. Ну, держи. И пятки, да? Ой, даже наши пятки. У тебя, кстати, зубы, ты знаешь об этом? О, у тебя там надо комки на шерсти. Старые, да, свалялись. Вот, двумя лапами. Ой, господи, держи, я так упаду. Ничего. Вот так, да? Думаешь, хитро? Не. Эх, колобок, колобок. Все, колобок, стой здесь. Ты что бегаешь-то? Не стала такой маленькая, кругленькая, уютная. Вон. Еще и грызается. Вот, вот, вот. Давай зубы посмотрим. Ну, падай, падай. Падай. Падай, падай. Падай. Вот, падаем. Упали. Вот так. Ай, я не могу на тебя. Ну, держи, ладно. Вот так будешь держать, да? Вот двумя лапами, говорит, буду держать. Давай я тебе. А это никак. Это нужно состригать. Тонь, почесать-то я тебе почешу. Но вот это вот, это надо состригать. Это на шерсть старая. Смотрите, как у нас шея зажила. Вся, ничего не осталось. Все чистенько. Вот, молодец. Ой, кучерявая. А это, ну, само летом отойдет. Тонь.
И это отвалится. Чешется, наверное. Показывает. Вот, говорит, у меня на шее какие-то тут комочки небольшие. Ты уж модница совсем стал. То ходила с ног до головы в комочках. И ничего, да? Держи, держи. Тебе двумя лапами надо, да, держать? Вот ты молодец какая. Давай, сам схвачу. Видишь, тебе не нравится, да? А тянуть мне нравится. Тебе. Ну, давай. Вот, говорит, шея нормально, все у меня. Ну все, ничего у тебя нет. Три комочка отвалится летом на дожди.